А больше она ничего о нем не знает. Сумасшедшая! Иди отсюда! Думай себя пошире! Иди отсюда! Конечно, знаю. Как же его можно не знать-то? Работал у нас. Где-то месяц назад уволился. Да так, обычный менеджер. А что? Что случилось? О, да. Ну что сказать? Мрачно. Вы знаете, на самом деле очень странная история была. В общем, есть у меня один знакомый. Ну и он попросил, мол, устроить человечка, говорит, все нормально будет. Нормально. Ну я устроил. А потом, знаете, так, заглядываю в его трудовую книжку, а чего там только нет. И должности свыше. И так, дворником. Я его спрашиваю. Почему так? Почему так? А он, знаете, так, ушел от ответа. Говорит, жизнь потрепала. Нет, работал хорошо, да. Работал отлично, все документы делал, все выполнял, молодец, идеально, лучший просто. Вот золото, а не человек. Я ему говорю. Почему ты такой? А? Ну почему ты такой? А я нет. Странности? Нет. Есть одна странность. В общем, он обычный менеджер по продажам, правильно? А ездит на Audi A6. А я езжу на Nissan Qashqai. Вот так. Огорошили вы меня, конечно. Огорошили. Ну, спасибо. Как, по-вашему, выглядит женщина, родившая шестерню за 6 секунд? Вариант А, как гастарбайтеры, которых и так слишком много в Германии. Вариант Б, как счастливая мать шестерни. Вариант В, как вариант, который я не придумала. Вариант Г, Фицин, Фрицин, Инде Фриц. У нас есть правильный ответ! Да! Женщина, родившая шестерню за 6 секунд, выглядит как? Женщина, родившая шестерню за 6 секунд, и этот приз отправляется вам. Интересно, что обнаружили у детей после их рождения? Вариант А – полное здоровье. Вариант Б – способность общения с духами умерших предков. Вариант В – полное здоровье. Вариант Г – индонезийское происхождение. И у нас снова есть правильный ответ! Да! И подробнее об этом вам расскажет программа «Хотен Потен Дотен», окей, сверхъестественное среди нас, но не сегодня и не сейчас. А как прокомментировал данную ситуацию командир сухопутного в Германии, расскажу я, бессменная ведущая программы «Кля-Уба-Кля» Анна Кузнецова или Анна Кузнецова. И, как говорится, ближе к делу. Ich den Stein Mittelpflicht! mein Leben, Leben, achtmal Lord! mein Wiederteil! mein Leben, mein Tiefte, mein! И немножечко слова Твия. Ich den Stein Mittelpflicht! mein achtmal Leben! mein Eben zu Nachten die! mein ersten Leben! Ja,
Schwachsinn in Deutschland. Ja, Schwachsinn in Deutschland. Ja, Schwachsinn in Deutschland. И все это прекрасно проведенное время с вами была я, бессменная ведущая программы Кля Уба Кля. Берегите себя и только себя. Потратишь, практишь, гуд! Здравствуйте, здравствуйте, и это бред бредовый от Екатерины Соловьевой. У нас новости с морских широт. В Средиземном море были обнаружены 33 корабля, которые лавировали, да так и не вылавировали. Ведется расследование. Беда не приходит одна. Баркас примчался в порт Мадрас. Матрос принес на борт матрас. В порту Мадрас, матроса порвали в драке. Альбатросы! А спонсор нашей программы – сыворотка из-под простокваши. Мамаша Ромаша дала сыворотку из-под простокваши. Кушайте сыворотку из-под простокваши от мамаши Ромаши. Как вкусно. Далее у нас новости спорта. Открылся новый фитнес-клуб Спортушка, укрепляй здоровушка. И не будешь ты буренушкой. И отставьте посмотрят на экранах ваших телевизоров фоторетичная программа «Читка-прочитка». Уникальная форма для уникальных артистов. И сегодня в программе их воспитанная перепустили даже по своей ПСТ, одинокий залышая фон фильмы «Цикава штучка». Алла! Прикрепли ему смерть! Какой-нибудь одежды Джи и закали наш голова, шубол, голова, переглазы, перебегал, что это раз, повторим, дорожим ему росты, и росты, тупо, метал каждый прикрепленный дорожим 26-го мачете. С вами рубрика «Четкая Азия». Главным новостям технологический бум в Китае. Как это произошло, мы нашли ответ. Жили-были три китайца, премьерные почему двое классы на Китае, не размолвили души, потом кушибок, передумали тоны, тейк, твоим голем. Другим новостям. Южной Корее. Пинчан, Кончан, Кончан, Чаниган, Чункон, Чанчан, Чунчин, Чуниган. Счастливенько. Оставайтесь с нами. Было собрать. Я же шлагбаум хочу поставить. Ну, я к нему захожу, а он меня на чай зовет. А я не пошла. Я подписи собрала и пошла. Добрый человек был. Хороший. Жалко парня. Машина. А мне не нужно, чтобы у него была машина. Мне просто подпись была нужна, и все. А так, замечательный человек. Если что, я вам перезвоню обязательно. Вы только мне позвоните, я вам все расскажу.
В основном все одно и то же. Пьянство, обжорство, блуд, измены. Бабушки на внуков жалуются, внуки на бабушек. И спрашивают у меня: батюшка, а что нам делать? А я не знаю, что им делать. Я вообще ничего не знаю. Такой вот модный серый поток. И вот ты стоишь в этом сером потоке, и он течет мимо тебя, и течет, и ты стоишь. И знаете, это даже хорошо, когда вот такой вот мутный серый поток. Нет, это, конечно, плохо, но если бы вы мне сообщили, что нет, он не покончил с собой, он не выпрыгнул в окно, он жив. Просто квасил беспробудно всю неделю. Там на работе деньги украл и матерился через каждое слово. Я бы знаете, что сделал? Я скакал, как царь Давид скакал от радости. Но за самоубийц нельзя. Ну, как нельзя? Церкви нельзя. Там панихиды заказывать, свечи ставить. А дома частным порядком можно. Просто своими словами, как можете. Молитесь. Это можно. Молитесь своими словами, как можете. Молитесь. Молитесь, как можете. Молитесь. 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 Ну да, знаю, работал у нас. Да, ну надо же. Нет, ничего не знала. Мы особо не сталкивались. Отделы разные. Он все вопросы решал по скайпу или по почте. У нас скайп корпоративный, вот он по нему переписывался. Сам никогда не позвонит. Не подойдет. Помню, я ему один раз позвонила. Так он, знаете, практически наорал на меня. Что я могу? Побеспокоила. Нет. Ну вообще, ну вот, не очень приятный человек был, если честно. Грех, конечно, так говорить про умершего, но да, вот так. Помню. У меня еще отчет через него проходил. А у меня там в Excel столбцы поехали. Так он, знаете, сказал, что у меня типа с головой что-то не в порядке. Не прям так, конечно. Он вообще выражался как-то витьевато. Как-то, если человек в моем возрасте не может освоить Excel, то у него умственные способности оставляют желать лучшего. Да, вот так мне нахамило. В неформальной обстановке. Мы не общались в неформальной обстановке. Ну какая у нас тут неформальная обстановка? Пришел, поработал, ушел. Разве что праздники отмечаем. Но я там долго не сижу. Бокал вина и домой хожу. Так что не знаю, как он там себя вел. Вообще, жалко, конечно, парня.
Даже не знаю, что еще сказать. Вот я как вас увидел, сразу понял. Прям вот ёкнуло что-то. Ну пришли мне про моего котенка рассказать. Я вам сейчас все кратко изложу. Мы с матери поженились, он в классе 5 был. Мы в 6. Не помню, можно? Да. Неважно, какая разница. Отец у него бандит, убили на разборке. Ну, как тогда было, помните? Богатство после себя не оставил. Но, казинок проставил. Вот это какой-то странный брак был. Жена моя, тихая, скромная. Интеллигентная женщина. А он ее чуть и не силой, что тебя заставил замуж выйти. Ой. Да, замуж выйти заставил. Ну, а мы с ней хорошо жили. Прям вот душа в дух. Если бы не этот отравлял жизнь мне, возненавидел меня с самого начала. Говорит, вы хотите у меня был нормальный мужик, а ведь что? Ну да, я что? Я специалист по математике в пединституте. На клубах не ездил, в казино не играл, и вот он не мог меня этого простить, что отчим у него не другой. Ну и Успокойтесь, расслабьтесь. Вас ничего не тревожит. Вас ничего не тревожит. Вы сейчас погружаетесь в глубину своего сознания. Погрузитесь в глубину своего сознания. Хорошо. А сейчас вы находитесь у себя в квартире номер 215. Номер 215. Посмотрите, какая она. Там играет музыка. Представьте себе ее, какая она. Хорошо. Очень хорошо. А теперь вы выходите из своей квартиры и заходите в лифт. Там вы встречаете своего соседа, но вы с ним не здороваетесь. Почему вы с ним не здороваетесь? Подумайте и ответьте себе на этот вопрос. А теперь вы выходите из подъезда, садитесь в машину и едете на работу. Там вы встречаете. Откуда у вас такая дорогая машина? Подумайте и ответьте себе на этот вопрос. А теперь вы на книжной выставке. Там вы встречаете девушку, приглашаете ее в кафе, но она вам говорит, что ничего о вас не знает. Почему она о вас ничего не знает? Подумайте и ответьте себе на этот вопрос. А теперь вы видите окно. Представьте его себе. Подойдите к нему. Откройте его. Посмотрите вниз. Посмотрите вниз. Вы видите асфальт. Какой он
вы залезаете на подоконник, и вы прыгаете. Подумайте, какой частью тела лучше приземлиться о землю. Подумайте и ответьте себе на этот вопрос. И вы приземлились. Зачем вы выпрыгнули из окна? Подумайте и ответьте себе на этот вопрос. А теперь еще раз подумайте и еще раз ответьте себе на этот вопрос. Я смотрю, господин следователь хочет знать, что со мной случилось. Как же жаль, что я не могу связаться с господином следователем. А я бы ему мог все сам рассказать. А так ему придется всех самому допрашивать. Просто видишь, что